Добрый день, уважаемые гости! Я рада приветствовать вас в нашем прекрасном зале. Сегодня вам оказана честь присутствовать на торжественной церемонии бракосочетания дорогих вам людей. Сегодня в брак вступают Акиншин Александр Геннадьевич и Лебединская Мария Александровна. Поприветствуйте жениха и невесту. Желание двух сердец создать семью. Меняются времена, проходят эпохи, но неизменными остаются вера, надежда и любовь. И по-прежнему важнейшей человеческой ценностью является семья. А ваши сердца переполняет прекрасное и удивительное чувство, в котором соединены радость и волнение, чуткость и доброта. Торжественную и неповторимую минуту государственной регистрации брака прошу ответить вас. Является ли ваше желание стать супругами свободным, искренним и взаимным? Прошу ответить вас, Мария. Ваш ответ, Александр. Ваше взаимное желание дает мне право ваш брак зарегистрировать. Прошу пройти и скрепить ваш семейный союз с подписями. Семейным кодексом Российской Федерации сегодня, 20 августа 2016 года, во Дворце бракосочетания города Читы ваш брак зарегистрирован. Объявляю вас мужем и женой. Здравствуйте! О нерушимости семейных уз напоминает обручальное кольцо. Преподнести его в день свадьбы своему избраннику значит одарить его любовью и укрепить супружеское согласие. Соблюдая красивые традиции, прошу и вас подарить друг другу обручальное кольцо. Пожалуйста.